Ну убирай быстрее, блядь, горят. Убирай говно. Заебанный Тупо Тупо дотла. А ну, покажи вот это. Это, кстати, Данина. Тупо на палку положил. Я буду кушать землю. Какие с моего полена, блядь, я не могу, я сейчас колено отгрызу себе. И вот это, кстати, 60 гривен стоит. Мам, не первый день живу. Понял. Ну что? Выглядит как бусы, но на вкус нормально. Не то чтобы по вкусу вкусно, но по факту вкусно. Но. Чиназас?